Ничего себе! Мы Вот такие вот это я прям... шли и пришли. А туда идти, ты не знаешь? Водопад. Так? Да. Дякую. Спасибо тебе. Вот это называется женская интуиция. Когда ты абсолютно не знаешь, куда идти, но ты идешь правильно. Женская интуиция. Да, боже, смотри, какая красота. Ну не зря нам А, бабка с двумя полными ведрами перешла дорогу. Подожди. Ты, имея в наличии карты, поехал вообще не в ту Конечно, сторону. да. Я не имею в Я наличии- верю бабкам. Я не имею в наличии ничего, привела к водопаду. Чувствуешь разницу? Да. Чувствуешь разницу? Ой, Доброго дня. Доброго дня. добрий день. Класс. Гарненько. І все? Це все ради чого ми, собственно, їхали? А тебе не нравится Ось той водопад, той маленький, це самий високий водопад. Спуститься как? Спуститися може тут, або... Там дорога. Там на жопе разрешено. Ні, ну, коли кажуть, що це вау, то... Так я не понял, ты хочешь, что маленький водопад? Ну так я ж про то и спрашиваю. Это тот самый, который нам только что говорили, что это самый большой во Львовской области, да? Так он что, маленький или что? А что, он большой? А что, он маленький? А мы были там, где Там не был больше. там больше было. Больше не было. Ох, как я рад, что я одел кроссовки. Потому что в туфлях я бы здесь не побегал. Выключи и не сиди.